Ця війна змінила багатьох, Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну, трутний запах, порох і вогонь, смерть приносить гради, міни, танки, під із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіли і уламки. Там стоять дев'ятий, ворон гном, абрикос, богема, маршал, Цезар. А над ними небо полотном. А у них ниття на вістрі леза шість батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, танкісти в час війни, кіборгами стали тимчасово. Казка, Бронік, берце, автомат, друга надійний, що прикриє спину. Доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України. Да, как приехал в отпуск, супруга думала, ну и говорила, что вот, дома оставайся, там где работу найдут. Я говорю, так куда ж, ёлки, побратимы, блин, надо ж, надо ж воевать и дальше продолжать до победы. Вот. И ей рассказывал, показывал ей фотографии весок там вот, показывал, как э, выступали э, киборги именно э, по 1 плюс 1. Вот, она смотрела это самое, прониклась. И буквально в, в день моего отъезда утром, вот, она мне сказала, что «Вова, я тобой горжусь». Для меня это было вообще вот, окрыленное. Я просто уехал э, окрыленный на войну. И знаю теперь, что дома будет там порядок у меня. По крайней мере... Меня будут ждать, а я тут буду уже воевать. Воевать так, блин, чтобы ел кипал. А те, кто еще не наважился, думайте, собирайтесь силами, слушайте песни патриотичные. Вот. Любите Украину и бейте за нее.